Любовь втроем. Мы и время наш главный командный игрок. Когда ты получаешь знак от меня, ты думаешь о времени. Когда я получаю знак от тебя, я думаю о времени. Ты любишь меня, но этот третий лишний. И я люблю тебя, но этот третий лишний. Он оно забирает все твое внимание, и мне не достается ничего тебе перепадает, конечно, больше, потому что я сознательно строю мост над рекой времени, прилагая намерение к намерению. А ты надеешься переплыть эту реку вплавь или просто наблюдаешь за ее течением, сидя на берегу. Время заменило меня, заняв мое место в твоих глазах. Оно стремится заменить и тебя. Время – местоблюститель другого – Удастся ли нам выгнать его и занять свои места в кинозале на последнем ряду? Любовь втроем. Три.